портала fb.ru расскажет, как можно сделать стрижку самой. Каждая женщина без исключения стремится выглядеть наилучшим образом. Однако уход требует существенных финансовых вложений и времени. С маникюром и покраской волос можно справиться и самостоятельно. А вот со стрижкой чаще всего возникают вопросы. Сделать самому себе прическу сможет далеко не каждый парикмахер. Что же говорить тогда о непрофессионалах? Но есть стрижка, с которой справится каждая девушка и женщина самостоятельно, без чьей-либо помощи. Все необходимые вспомогательные материалы вы найдете у себя дома. Для стрижки вам понадобится большое зеркало, расческа, накидка на плечи, тонкие и маленькие резиночки для волос, острые ножницы. К этому списку добавьте немного терпения и усердия. На прическу, по сути, вы потратите 15 минут времени. Именно через этот промежуток вы станете обладательницей идеальной стрижки. Итак, берем расческу в руки и зачесываем все волосы назад. Они должны лежать ровно. Уберите обязательно всю спутанность. По линии роста будет необходимо сделать 3 аккуратных хвостика. Берем волосы спереди до середины головы. Собираем их наверх. Хорошо прочесываем. Собираем в хвост. То же самое делаем для копны волос, что растут на самой середине головы. Это будет уже второй хвост. И в последний собираем волосы с затылка. Все они строго должны находиться на одной линии. Если волосы у вас очень длинные, то можно расположить по росту дополнительные резинки. С их помощью вы закрепите волосы, и стрижка получится ровнее. Ножницами аккуратно срезаем кончик хвостиков. Линия должна быть ровной. Много не срезайте, 5 см будет достаточно. Распустите хвостики, расчешите волосы. Стрижка лесенка готова. Осталось только вымыть и высушить волосы. При помощи этого трюка можно стричь не только себя, но и подругу. Ведь самостоятельная прическа сэкономит не только деньги, но и время. А вы уже пробовали стричься подобным образом? У вас получилось? Пишите ваши ответы в комментариях. Видео подготовлено порталом fb.ru. Если вам понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.